Який обещал, и до нас у гости завітав ведомый сумский дизайнер Петро Сорока. Здравствуйте, доброта. Ну что, хотелось бы спросить у вас, в первую очередь, как у дизайнера женской одежды, что будет модно носить вот этой зимой? что одеть девушкам, что одеть женщинам, а в первую очередь в новогодние праздники, потому что все готовятся уже, уже второй день зимы, все вот уже выбирают и подарки, уже ищут, где бы отметить, ну и, конечно же, девушки думают, что бы одеть. Но чтобы я посоветовал э, прекрасной половине э, нашего города и, и и всей Украины, и всего человечества, э, я бы посоветовал им э, оставаться при всем самим собой. Вот. И при выборе одежды э, все-таки чувство стиля, оно очень важно. И оно, для меня оно первостепенное. Потому что э, мода э, такая капризная дама то есть э, разнообразие мнений, э, тенденций, веяний, настолько широкая, что можно спорить об этом и говорить долго. Вот. Поэтому, модно, на мой взгляд, модно то, прежде всего, что стильно, и что подходит к образу, облику той или иной фигуры, той или иной типажа женщины. Вот. Поэтому идет новогодний, наступают новогодние, наступает новогодние праздник, рождественские праздники. Новый год э, встречать, конечно, нужно в платье. В коктейльном платье для женщины это лучший наряд, то есть э, с оголенными руками, с декольте, с вырезом на спине, возможно, да, то есть это уже свобода вот, и демократичность каждого человека, она определяет ту форму одежды, которую женщина выбирает для себя, вот. То есть сейчас в моде пышные юбки, то есть платья с пышными юбками, можно многослойными юбками. А длина? Вот ниже колена от середины икры и ниже, вот, то есть хотя для обладательниц красивых ножек, то есть можно и короткое, но тогда оно должно быть вот в стиле там милитарий, в стиле модерн, это платьицы коктейльные, вот с геометрическими какими-то элементами как в крое, так и в принте, если это не однотонная ткань, а принтованная ткань. Вот. Модны также платья-футляры. То есть платья-футляры, прямые силуэты, вот, которые вот а, ну, мне, мне нравятся на женщины прямые силуэты. Вот по цветовой гамме а, тоже до, до, довольно широкая предлагается а, гамма, то есть а, от а, классического черно-белого, а, от а, огненной обезьяны, то есть он позволяет одеть красный наряд, да, то есть выделиться на общем фоне. Хотя общая тенденция модных цветов это сдержанность, это натуральность и сдержанность. То есть, это вот именно в этом сезоне. В этом вот? сезоне да, сезон осень зима и с переходную весну хотя на весну то есть как всегда и предлагаются более яркие оттенки то есть а зима она предполагает спокойный э, стиль одежды удобной одежды вот, то есть э, с, желательно с натуральных тканей делать выбор э, нарядов для того чтобы э, вот, чувство стиля и комфортности оно превалировало и было э, определяющим в силу женщины. Угу. То есть цвета или сдержаны, или можно... Что да, да. Такое то есть яркое. В том то, да. Смотрите, то есть это ну, больше рекомендаций о сдержанности цветов и натуральные цвета, да. То есть это оттенки зелени, там оттенки скошенного сена, оттенки лаванды. То есть желтый цвет, вот цвет там коры дуба. То есть блондинкам я бы порекомендовал там вот какие-то каштановые оттенки цветов в коктейльных платьях. Вот. Черный – это классика, П -п -п приемлемо в новогоднюю ночь даже, и даже приветствуется. То есть э поетки, люрекс, бисер, то есть выделить это платье отделкой, э -э которая блестит, которая показывает праздничность наряда. Ну, спасибо большое, что пришли, спасибо большое, что дали нам э, сумчанкам э, советы, что одеть на Новый год, что носить до Нового года. Э, мы думаем, что к вам обязательно наши телезрительницы придут, э, посмотрят, выберут себе что-то. Э, Но ну, а я нагадую у нас у гостях был ведомый сумский дизайнер, модельер Петро Уже э, уже замыть, мы повернемся до нашей студии и продолжим прокидаться разом с вами.